Вот некоторые недоумевают и говорят: но почему же такой страшной и кровопролитной была последняя война? Почему так много народа погибло? Ни с чем не сравнимое страдание людей. Но если мы и на эту катастрофу военную посмотрим тем взором, который взирали на прошлое и настоящее наши благочестивые предки, то разве можем мы удержаться от совершенно ясного свидетельства, что и то было наказание за грех? За страшный грех богоотступничества всего народа, за попрание святынь, за кощунство и издевательство над церковью, над святынями, над верой. Наконец, разве могло быть без суда с легкостью пройдено такое страшное явление в жизни народной, как уничтожение верующей части общества, уничтожение церкви, мученичество и исповедничество? Наша отечественная история, как никакая, может быть, другая, наш народ учит тому, что суд Божий происходит не только в вечности, он происходит и в истории. И Господь, являя справедливость свою, наказывает людей. Иногда наказания эти очень страшны. Примерами таких наказаний наполнено Священное Писание Ветхого Завета. И история наша свидетельствует о том, что Бог поругаем не бывает. Но наказание Божье – это не проявление некоего деспотизма и жестокости, о чем с удовольствием нередко рассуждают люди неверующие, подвергая сам факт Божьего бытия сомнению. Наказание Божье – это явление Божьей правды. Это явление божественной справедливости, без которой не может быть бытия мира. Наказание Божие – это установление того баланса, без которого всякая человеческая система будет обрушена. Наказание Божие есть всегда проявление, в том числе и любви Божией к людям во имя их исправления.